Друзья, всем привет! Совсем недавно, буквально на днях, компания HTC представила для нас с вами свой новый яркий бюджетный смартфон, который получил название HTC Wildfire E5+. Я, собственно говоря, сегодня здесь для того, чтобы вместе с вами посмотреть, а какой получилась данная новинка. Если вам интересно, усаживайтесь поудобнее и погнали! Новинка получила IPS-дисплей на 6,75 дюймов с разрешением HD+, 1600 на 720 точек. Это 260 ppi, частота обновления здесь 90 Гц. А в сердце у нас располагается народный процессор Unisoc Tiger 606. Я вам напоминаю, это 8-ядерный чип с тактовой частотой 1,6 ГГц. Здесь у нас два ядра Cortex A75 и 6 ядер Cortex A55, а также графический ускоритель Mali G57. В тестах данный чип выбивает примерно 270 тысяч баллов. По оперативной памяти только один вариант, быстрая память для данной ценовой категории LPDDR4X 6 ГБ, а вот по внутренним накопителям есть выбор, два варианта, память UFS 2.1, 128 и 256 ГБ. Таким образом, здесь у нас может образоваться нестандартный тандем памяти 6 плюс 256. Еще из интересного по коммуникациям, здесь у нас двухдиапазонный Wi-Fi, есть Bluetooth, есть датчик NFC и выход USB Type-C, он версии 2.0, а также на борту GPS, GLONASS, Beidou, Galileo и сканер отпечатка пальцев, который располагается на боковой грани устройства. А прямо из коробки новинка работает на операционной системе Android 14. Габариты устройства 168,4 на 77,9 на 9,5 мм, вес 190 грамм. На рынок устройство поступит в двух цветах на любой вкус. На задней стороне аппарата располагается блок камер, который состоит из двух модулей, основной из которых на 50 мегапикселей с апертурой 1.8. И еще один датчик на 2 мегапикселя, это сенсор глубины, он будет помогать вам делать ваши красивые фоточки боке. А на обратной стороне в каплевидном вырезе посередине экрана сверху для ваших видеоконференций и селфи предусмотрена фронтальная камера. Она на 16 мегапикселей с апертурой 2.2. А за автономность у нас отвечает батарейка емкостью 5000 мАч с поддержкой зарядки на 10 Вт. Ну что ж, друзья, вот такую вот новиночку для нас с вами представила компания HTC. Я вам напоминаю, яркий бюджетный смартфон, который получил название HTC Wildfire E5+. И теперь мы с вами плавненько переходим к тому, ради чего мы здесь с вами собрались. А сколько стоит? Отвечаю на поставленный вопрос. За версию на 6 плюс 128 производитель просит примерно $90 США. Много это или мало? Свое мнение отпишите в комментарии к данному видео. Хотели бы вы себе приобрести данную новинку? А если хотели бы, отпишите, на замену какому смартфону планируете приобретение. Также, даже если не планируете приобретать, отпишите, как вам по вот этим характеристикам данное устройство понравилось или нет. Ну и пару слов о том, если у вас какой-либо опыт эксплуатации вот таких вот новинок от компании HTC. Ну а я на этой ноте буду заканчивать данный ролик. Если он вам понравился, обязательно ставьте свои царские лайки. Также подписывайтесь на мой YouTube канал, на мой Дзен канал, на мой YouTube канал, на мой Telegram-канал и вступайте в мою группу ВКонтакте. А я с вами не прощаюсь, мы еще увидимся в интернете. Всем пока!